Здравствуйте. Спасибо за предоставленную возможность рассказать о моих родственниках, воевавших в годы Великой Отечественной войны. Мы гордимся нашими героями. Мой дед Храбков Василий Трифонович родился в 1908 году в деревне Аладино Клинского района Московской области. В 1941 году был призван Клинским районным военным комиссариатом. Был красноармейцем 380-го стрелкового полка 171-й стрелковой дивизии. Воевал, был тяжело ранен в живот и умер в госпитале от ран 16 января 1944 года. Похоронен в братской могиле в поселке Пустошка Невельского района Псковской области. Фронтовой фотограф запечатлел его в январе 1942 года в районе Старой Руссы, где тогда шли тяжелые бои. Мой дед Василий Трифонович Храбков занесен в книгу памяти Российской Федерации Московской области Клинского района. Старший брат моего отца Василий Васильевич Храбков родился в 1926 году. Весной 1944 года его призвали в армию. Он был шофером, участвовал во взятии Берлина, награжден орденом Отечественной войны второй степени, медалями за боевые заслуги и за взятие Берлина. После окончания войны ему пришлось послужить в Германии еще 7,5 лет. После демобилизации в начале лета 1951 года он вернулся на родину. Умер Василий Васильевич в 1995 году. Вечная память героям моей семьи Храбковым Василию Трифоновичу и Василию Васильевичу и всем героям, положившим свои жизни на алтарь Отечества во имя нашей мирной жизни.